Привет, ребята! С вами снова я, RG Descendants. Я продолжаю играть в игру под названием Brawl Stars. Сегодня мы будем играть в ШД. Чего? Да ладно, я пошутил. Мы сегодня будем играть в большую игру. Один раз. На 6 этих. Как их там? Как их зовут? На 6 нельзя. Значит, на 5. На 5, каких там? Билетных событий. Короче, вы меня поняли. Вот и началась наша первая игра, и мы сразу же идем на этого 8-бита Лололошка. Ой, куда я убежал? Я думал, я-то Джесси Баба Про. Спасибо за ульту. Тук-тук, давай же, Джесси! Джесси, давай, Джесси! О! Ты убил мою собачку? Ах ты! Я даже не знаю, что мне с тобой делать. Ты опять? Как это некультурно с твоей стороны? Некультурный. Потихо. Помогите. Сахарочек. У тебя всего-то 14к жизней. Это твоя огроменная ошибка. Так. Ну же. Блин. Патиха убил этого сахарка. Ну зато это победа. Плюс звездный жетон и всего 115. 115? Вы издеваетесь? Так мало? Я из этих 115 играл целую минуту 35 секунд, да. Вот вы реально издеваетесь? Ну, блин, это не дело. Ох. У меня Джесси прокачаннее, чем Карл. Хотя я не люблю Джесси. Не люблю за нее играть. Мне просто не нравится ее скорость перезарядки. А так крутой персонаж. Прям в ящичек. Что-то я нубил. Бот первый? Отвалите. Чё ж ты там? Чего ж ты? Так. ГГшечка, прикиньте, да. Победа это. Первое место на Джесси. Такое вообще возможно? Такое может только лишь RG Descendants. Ну, в общем-то, суть этого ролика будет заключаться в том, что я буду просто тупо играть. Не, ну просто у меня... Я просто не знаю, о чем снимать. Напишите в комментариях, о чем снимать. Я буду снимать об этом, потому что не о чем больше снимать. Вот такая вот у меня логика. Железная. Где же там Макс? Пайпер. Она, наверное, думает, какой же я нуб, что так играю. Блин. Ну, короче, вот именно. Настает время прощаться. А с вами был RG Descendants. Всем удачи, и я пошутил. Мы продолжаем играть в Brawl Stars. Ну уже. Не нубим. У нее 2, у меня тоже 2 банка. Фу, от этого аж горло заболело. Сейчас, подождите, технический перерыв сделаю. Ой, все, вот я вернулся, да, я RG Descendants, я тут, все дома у меня, да.
напомню, я продолжаю играть в игру под названием Brawl Stars. И сегодня мы будем просто тупо играть. Играть за какую-нибудь Джесси, 8-бит, Поти, Динамайк, Брок, Джесси, Бул, Кольт, Нита, Шелли, Барли, Поко, Роза. Ну, короче, вы поняли, мы сегодня будем играть за Пайпер. Где же Фрэнк? Ты. Святой Фрэнк. Так, она не успела подобрать банку. О, у меня 5 банок. Ах ты ж. Отвали. Пэм. Фух, больно. Ай, больно в ноге. Я что натворил? Что я натворил? Скажите мне. Во всем вы виноваты. Это вы сказали. Ой, да что ты, давай. Куда я сейчас стреляю? Ну, вы сами понимаете, мне неудобно играть. С телефона все как не так. Так. Ай-яй-яй-яй. 8 бит. Больно же было. Это я тумбочку открываю, слышите? А давайте, если это видео наберет 5 просмотров, нет, 3 просмотра и 3 лайка, 3 просмотра и 3 лайка, то я выпущу серию, как я открываю эти сундучки. Рикошетой. Просто первый попавшийся бравлер мне на глаза. За него мы и играем. Леон акула. Леончик. А я своим Леоном сношу удары за 3 удара. Ящики, то есть. Нет. Леон крыса. Крысер Леон. 8 бит, не иди ко мне. Вот 8 бит. А вы знаете, откуда я получил этого рикошета? Я его получила с Нового года. Там была акция бесплатный Рика и скин к нему рикошет. Было круто. Я тогда несколько аков посоздавал. И таким образом разработал себе дофига этих штучек. Ой-ой-ой-ой-ой, Карла. Комоки папа Карла. А также напишите в комментариях, как вам понравилось. Как это называется? Вам понравилось прошлое видео? Ах, кто же Джесси? Что это сейчас было? Ай, больно в ноге. Джесси здесь вообще имба. Имбови. Чем имба. Имба тут имбови, чем имба. В прошлый раз, когда мы играли на 5 жетончиков. Что такое странные звуки издает? Что вот это вот издает, а? Вот это вот сейчас кто издал? Это точно в игре, потому что рядом со мной никого нету. Да, это в игре. Вот так вот. Пайпер, ты что сделала? Ладно, в общем-то, давайте дальше. Она победила. Хотела ультануть, но не получилось. Ну же, четко подзаработать. Потому что мне надо ящики эти. Мне надо, чтобы у меня было 45 ящиков. Я 100% кого-нибудь выбью за видео. Это инфосотка. Уже красава прям. Только мы проиграли. Вот в чем минус. Сколько нам? 17? И вы издеваетесь?
Издеваетесь? В общем-то, настает время прощаться. А с вами был Арзе Descenders. Всем удачи и всем пока, ребята! Пока!